Здесь, так как мы проклеили и припосадили именно подкладку, будем шить по подкладке, чтобы припосадилась у нас основа. Соединяем на сантиметр. Предварительно можно сколоть, можно собирать постепенно. Под тканью будет вот такая вот волна на нижней части. Под подкладом будет вот волне. Под подкладом должна собираться вот такая волна, то есть, соответственно, посадка. Можно также припосадить при помощи клеевой ленты, нити прошивной, но иначе будет достаточно толсто. Поэтому я предпочитаю посадить уже при пошиве, сделать такую посадку. Аккуратненько, не создавая защипов. Равномерно. Стачали. Смотрим, чтобы на другой стороне не было защипов. Выворачиваем наружу. Смотрим, что у нас получилось. Вот такая вот чашечка. Теперь нам нужно будет отстрочить техническую строчку на миллиметр. И те же самые операции сделать со второй чашкой. Закладываем на сторону подклада припуск и отстрачиваем на миллиметр. Проверяя пальчиком, чтобы припуск был на подкладке. Высекаем лишнее и аналогично поступаем с другой чашкой. Теперь, когда мы заготовили чашки, можем брать поролон и будем обтягивать этой чашкой наш поролон. Срежем лишнее, то, что здесь бортики. Они нам не нужны. Бортики иногда используют, чтобы чашку вместе заточать, но иначе эту чашку не вытащите, если они деформируются при, например, стирке, то уже чашкой заменить будет очень сложно. Обтягиваем, вставляем вот так вот в нашу заготовленную чашечку. Забираем сантиметрик. Чашку вот так огибаем немножко с перекантом. И закалываем везде. Можно с изнанки, можно с лица. Ну, аккуратно. Прокалываем сначала весь вверх.
обтягиваем таким образом, чтобы у нас подкладка легла по внутренней окружности вот так вот прям впритык. И если вдруг у нас что-то будет пузыриться, мы можем еще немножко заточать на машинке. Дырку мы оставили. Вот она у нас есть. В дальнейшем расскажу, зачем. Иголки закалываются так, чтобы не закалывать именно саму чашку. Утрамбовываем мы ее там максимально, чтобы она была как подушечка. Никакого воздуха. Такими движениями. Она немножко выглядит помятой, но это потому, что мы еще ее не формовали, а делали только предварительную формовку, то есть придавали форму. Иголочками я проложила контур самой чашки, где и будет строчка, которая закроет, зафиксирует эту чашечку внутри. В эту же строчку мы будем притачивать данную чашку к корсету. То же самое проделываем со второй чашкой. Вот так вот у нас вышли наши чашечки. Лишнее, то, что у нас здесь осталось, мы потом подровняем. Но прежде всего нужно здесь будет проложить строчечку. А пока что мы продолжим стачивание подкладки и основы корсета. То есть чашечки наши отложим для следующего утюга. Берем основу и подкладку. Прежде чем нам стачать верхушку подклада, нам нужно туда подставить нашу лямочку, вторую часть. Вот наша чашка, то есть лямка у нас проходит вот и заканчивается вот так. Расположение лямки было посередине рельефа, мы ее так и расположим. То есть я себе пометила, как она должна быть в готовом виде, и прикладываю лицом к лицу, к рельефу посерединке. Вот край равняю с краем. И притачиваю на 0,5 мм для того, чтобы зафиксировать аналогично вторую чашечку с лямочкой. Вот наша лямка будет вот таким образом выглядеть.